Этого малыша мы ждали очень долго, мы очень старались для того, чтобы он у нас появился на свет, молились, просили у Бога его, хотели, чтобы он, а, а, ну уже не это первый ребенок, у меня третий, и я очень хотела своему мужу подарить сына. Вот мы мечтали долго о нем. Когда я забеременела, мы благодарили Бога. Это был подарок на мой прошлогодний день рождения. Вот. Мы узнали, что я беременна, и тут же загремели в больницу. Была очень тяжелая беременность, и не доносив ее практически 5 недель, то есть на 35-й неделе, Левушка поспешил родиться на свет, и ну, как бы не был готов еще к жизни здесь, на воздухе. Вот, и практически на следующий день после рождения э, он в реанимации э, попал под аппарат искусственного дыхания. То есть его забрали у меня сразу из родзала в реанимацию, и была остановка дыхания. Вот, э, его спасли, сделали ему интубацию, и под аппаратом искусственного дыхания Лешка лежал 4 да, где-то четыре дня. Мы молились, плакали, переживали надежда была только на Бога. Искали людей, которые бы сдали кровь, потому что ему капали, э, вливали еще кровь. Вот. Э, нашлись добрые, хорошие люди, Женя и друзья, которые сдавали кровь, и э, малышу капали кровь, спасали, перевели его из роддома. В роддоме была очень слабая реанимация, его перевели в другую реанимацию, меня вообще выписали, нас туда не пускали, очень долго рассказывает, но... Э, Женя сказал, когда меня выписали из роддома, что мы давай пойдем в церковь, давай мы пойдем, попросим пастора Софии Тимофеевну, ну, просто помолимся с церковью все вместе, потому что ну, мы явно видели, что что-то готовит Бог через этого ребенка, чтобы что-то должно было проявиться, потому что ну, это долгожданный малыш, благословенный малыш, реально. Мы пришли в воскресенье в церковь, Ребенок еще был под интубацией, мы каждый день ездили туда в реанимацию, нас к нему не пускали, мы просто передавали пеленки, молоко и, и все, что необходимо было. Лекарств очень много, тоже ужасались, молились, как столько вливают в одного малыша. Там трехкилограммового получается. Вот. И мы приехали в церковь, вся церковь молилась, на сцене плакали. Женина мама покаялась в этот день на сцене церкви, и э, вот так вот в слезах, в надеждах мы уехали туда в реанимацию после служения. И когда мы приехали туда, вышел доктор и сказал, вы знаете, ровно в 12 часов ваш малыш задышал сам, начал перебивать аппарат искусственного дыхания своим дыханием, мы его разинтубировали, и теперь, ну, просто ему нужен э, такой режим, принесите там водичку боржоми, все, чтобы он дышал уже просто вот испарениями этой водички, чтобы он э, восстанавливал силы, вот. И э, так как я уже сказала, это произошло в 12 часов, как раз и мы вспомнили, мы начали рыдать от радости, плакать, прыгать там в реанимации в приемном покое, там, потому что мы вспомнили, что именно в это время в 12 часов, когда мы стояли на сцене в церкви происходила молитва за малыша, помазывали елеем его вещи, и вся церковь искренне молилась, пастор вела молитву, и как раз в этот момент ребенок начал. То есть Господь именно в момент молитвы показал, что это не лекарство, что это не какие-то усилия реаниматологов, а именно молитва и, и, и Божье благословение как раз подействовало на ребенка, и как-то так вот он пришел в себя, и потом нас спустили уже к нему через два дня. Мы видели, что он уже лежал без ничего, без капельниц, без аппаратов, просто лежал малыш, укутанный в пеленке, как вот в роддоме. Диагнозы были просто страшнейшие, был крови... диагноз кровоизлияния в мозг, был диагноз... Жидкость лишняя в мозге, то есть это грубо медицинский, выражаясь, это гидроцефалия, да, нам ставили. Отек всех тканей тела, потому что капали очень много жидкости, он не, ну, не питался сам, питался через зонт, через капельницу. Сняли все диагнозы, то есть когда сделали в больнице нейросонографию, сняли все диагнозы, мозг в порядке. Лишняя жидкость вышла гораздо быстрее, чем то предполагали врачи был диагноз интубационной пневмонии из-за того, что ставили трубку в легкие. Когда доктора посмотрели на рентгене, сказали, нет ничего даже интубационного бронхита. То есть легкие были чистые. Верьте в Бога, потому что это единственная высшая сила, которая всем помогает. Только главное в это поверить. Да. Молитесь, потому что сила молитвы. Она налицо. Да. Это мы... доказательств очень много. И то доказательство, которое мы Чудес было в нашей жизни много, да, но... Это, это слова не пустые, это не совпадение. Я рассказываю об этом случае всем своим друзьям, знакомым. Потому что после такого ну, не верить невозможно.